Секреты и хитрости быстрого выращивания орхидей до первого цветения. Что проще – вырастить орхидею самому и довести ее до первого цветения, или купить готовое, взрослое и красиво цветущее растение? Вопрос этот скорее риторический, ведь среди зрителей канала наверняка найдутся и те, и другие. Те, кто предпочитает выращивать орхидеи практически с нуля или с младенческого состояния, и те, кто покупают здоровые, взрослые и красиво цветущие орхидеи. Сегодня на канале Классика орхидейного жанра продолжение истории о двух маленьких орхидеях из Фласки, которые приехали во Владивосток из города Братска, Иркутской области. Привет, друзья! Два предыдущих видео по данной теме я показала вам 28 июля 2023 года. С тех пор прошло чуть более полугода, поэтому позволю себе напомнить краткое содержание предыдущих серий. Если вы хотите познакомиться с обоими видео подробно, ссылки на них я, как всегда, оставлю в первом закрепленном комментарии под этим видео и в описании к нему. Нина Хорошилова, зрительница канала Классика орхидейного жанра, живет в городе Братске, Иркутской области. Она выращивает орхидеи из Фласки. Фласка в переводе – это бутылка, в нашем случае любая герметично закрывающаяся емкость. Внутри фласки в специальной среде растут сеянцы орхидей. Их там может быть абсолютно разное количество – от 10 до 25 штук. Фласка, которую вы сейчас видите на своих экранах, рассчитана на 15 сеянцев орхидей, но Нине повезло. В ней была 16-я бонусная орхидея. Именно этот 16-й очень приметный сеянец фаленопсиса Претория вместе с сеянцем фаленопсиса Сога Юкидан Нина решила отправить на канал Классика орхидейного жанра. Вот, а эту орхидейку я хочу подарить Наталье на канал Классика орхидейного жанра. Это 16-я орхидея из Фласки, последняя самая, у которой был кудрявый листик замятый. Помните ее? Вот она. У нее он так вот и был разорван изначально при рождении. Мы уже с Натальей списались, договорились. Она готова принять в семью малышей. Вот. Ну, вот Преторию я уже выбрала, да, я практически на 90% уверена, что я вот эту отправлю. А Сога Юкидан, и тут вообще выбирай не хочу, они все прекрасны. Посылка с двумя малышами из Фласки была отправлена из города Братск 5 июня 2023 года и 10 июня уже прибыла во Владивосток, то есть в пути посылка находилась 5 полных суток. Дорогу малыши перенесли по-разному. Малышка Претория не справилась с предварительной просушкой и пересушкой внутри посылки. У нее начался бактериоз. В ходе видео мы обязательно вернемся к вопросу, почему для маленьких орхидей просушки чаще всего губительны. Увидев, что нижний лист маленькой орхидеи болтается и подозрительно желтеет от ствола, я вынула орхидею из посадки и увидела зияющую черную дыру в маленьком стволике орхидеи. Принято считать, что у таких маленьких сеянцев бактериальные и прочие виды гнили не лечатся. Орхидеи настоль малы, что болезнь очень быстро забирает их из жизни. Но я решила побороться и применила для лечения этой орхидеи сок живого дерева, толстянки, крассулы или растения хирурга. Первую обработку толстянкой я провела прямо в прежней посадке, не вынимая орхидею из прежнего субстрата, но когда поняла, что ситуация запущена, вынула орхидею и еще 10 дней подряд проводила лечение толстянкой. По истечению 10 дней лечения я посадила обе маленькие орхидеи в отдельные посадки по собственному методу. Итак, хитрость первая. Как правильно посадить маленькую орхидею в новую посадку?
Для этого вам даже не потребуется что-либо покупать. Достаточно найти маленькую, очень прозрачную пластиковую бутылку и обрезать ее по высоте корневой системы маленькой орхидеи. Важно подобрать размер бутылки именно по размеру корневой системы орхидеи, а не по размеру ее листовой массы или любым другим параметрам. Хитрость вторая. Выбирайте бутылки с очень прозрачным пищевым пластиком, а не матовые, плотные или цветные. Помните, что в фотосинтезе орхидеи принимают участие не только листовые пластины растения, но и корневая система. И чем прозрачнее будет пластик, в который посажена орхидея, тем быстрее пройдет ее адаптация и быстрее будет получен результат. Хитрость третья. В новой посадке маленькая орхидея не должна болтаться, она должна быть очень хорошо закреплена в ней. В данном случае для закрепления обеих орхидей в посадках я использовала живой лесной мох, которым обложила обе орхидеи. Хитрость четвертая. Не забываем о воздухообмене в посадке. Для этого в стенках бутылки проделываем большое количество вентиляционных отверстий, чтобы корни орхидеи могли не только пить, но и дышать. Хитрость пятая. Обеспечьте орхидее правильные условия для адаптации. Для этого поместите ее в очень светлое и вентилируемое место. Но ни в коем случае не ставьте ее на первых порах на прямые солнечные лучи. Для маленьких орхидей без адаптации это губительно. Хитрость шестая. Даже в летний период обеспечьте орхидеи длинный световой день и помните, что для молодых растений он должен составлять 16-18 часов в сутки. Хитрость седьмая и, на мой взгляд, одна из самых важных. Никогда не давайте молодым орхидеям пересыхать. Субстрат орхидеи и корневая система молодых растений должны быть всегда влажными. Об этом знали еще более 110 лет назад, а в современном мире почему-то позабыли. Еще в 1913 году доктор Трояновский в своей книге «Культура орхидей» писал следующее о секретах выращивания сеянцев орхидей. Книга написана на дореформенном русском языке, поэтому я позволю себе адаптировать ее на современный русский язык. Затем держат сеянцы при тех же условиях и пересаживают их так часто, как это находят нужным. Сначала по несколько экземпляров в один горшок, а затем с ростом сеянцев по одному в горшочек. При хорошем уходе растения через 3, а иногда и через 2 года уже дают первый цвет. Необходимо только всегда помнить, что сеянцы ни при каких условиях до самого их цветения нельзя задерживать в их росте, то есть никогда не давать им просушки и отдыха. Иными словами, любая просушка молодых орхидей – это всегда задержка в их росте. Помните об этом. Я помнила об этом, поэтому использовала данную хитрость для адаптации и быстрого выращивания молодых орхидей из фласки. В завершении предыдущего видео я показала вам рубрику «Было, стало». Вот такими эти орхидеи были в городе Братске перед отправкой. Вот такими уставшими и изможденными я их достала из посылки. Вот так они преобразились после 10-дневного лечения и пересадки. А вот такими стали после 1,5-месячной адаптации в условиях Дальнего Востока России. У сеянца фаленопсиса претория вырос прежний листик и появился новый, то есть второй в домашних условиях, и у фаленопсиса сока юкидан тоже показался новый лист. Я обещала зрителям канала пристально следить за развитием этих орхидей у меня дома и показывать все существенные вехи в их развитии.
Несмотря на очень темное и дождливое лето, сеянцы фаленопсисов продолжили свое развитие. На ваших экранах фаленопсис притория, которая растит в домашних условиях уже второй лист и мощную корневую систему. Сейчас я показываю главный идентификатор этой малышки – скрученный листик, который развивался во фласке, будучи прижатым к стенкам бутылки. Съемки буду делать каждый месяц в определенное число для того, чтобы не упустить чего-то важного и значимого. За второй месяц дома и у Сога Юкидан дорос первый домашний листик. Вот он какой красивый. Новый лист справа на ваших экранах, он более округлый и менее вытянутый. Почему у орхидеи скручиваются листья вверх или вниз? Чаще всего таким образом орхидея уменьшает поверхность испарения листа, если ей недостает воды. В моих домашних условиях воду для орхидей я не экономлю, поэтому все листья орхидеи в хорошем тургоре и торчат точно вверх. Еще через месяц новый лист фаленопсиса притория окончательно вырос большим, глянцевым и красивым. Тогда я делала отчетную съемку для владелицы, чтобы показать ей, как чувствуют ее орхидеи у меня дома. Листик-идентификатор по-прежнему с приторией. Да он и сейчас с ней. Когда на открытом балконе похолодало, малыши переехали на постоянное место жительства внутрь квартиры. Им было предоставлено самое теплое, самое комфортное и самое солнечное место. Они по-прежнему росли вместе и даже висели на одном крючке. Тогда же, в конце октября, я увидела на стволике фаленопсиса притория нечто, но поначалу я не поверила своим глазам. Сеянец у меня дома всего 4 месяца, и еще нет даже года с момента его появления из фласки. Неужели такое может быть? Оказывается, может. И малышка притория доказала нам это. Она выпустила цветонос через 10 месяцев после появления из фласки. Сказать, что растение маленькое, ничего не сказать. У нее 4 листика, длина которых не превышает 8 сантиметров. Тем не менее, орхидея решила зацвести. Вам интересно, каким будет это цветение? Если вы досмотрели видео до этого момента, и если вам интересно, что будет дальше, пожалуйста, поставьте пальчик вверх под видео и напишите комментарий. Это поможет каналу и алгоритмам YouTube в продвижении видео. Я абсолютно ничего не делала для достижения этого цветения. Обе орхидеи, и фаленопсис притория, и фаленопсис Сога Юкидан, содержались абсолютно одинаково, в одинаковых условиях и с одинаковым уходом, но выпустила цветонос только одна орхидея. И именно на этой орхидее я применяла сок толстянки. Чтобы у малышки хватило сил вытянуть первое в ее жизни цветение, я повесила ее на самое солнечное место юго-восточного подоконника. Ведь формирование первого в ее жизни цветоноса выпало на самое холодное и самое темное время года – разгар зимы. Малышка оценила мои действия и принялась растить длинный цветонос. Глядя на него, я всякий раз сомневалась, а получится ли у такой маленькой орхидеи осуществить первое цветение. Прошу обратить внимание на корни орхидеи. В маленькой обрезанной бутылочке они уже не помещаются. А еще обратите внимание на красноватый цвет листьев орхидеи. Это естественный пигмент, которого не следует бояться. Этот пигмент, как загар у человека, признак хорошего освещения орхидеи. Еще через месяц, в середине января этого года, стало понятно, что цветение состоится. На своем длинном для такого размера листвы цветоносе орхидея заложила
4 бутона. Напомню, к этому времени малышка отметила годовщину своего появления из фласки. Первый бутон начал распускаться 23 января этого года, чуть меньше месяца назад. Таким образом, на формирование цветоноса и на формирование бутонов малышка потратила полных 3 месяца. Первый бутон раскрывался как никогда долго, несколько дней. К нему уже успел присоединиться второй, а первый все никак до конца не раскрывался. Поскольку бутоны были достаточно крупными, я ожидала цветок большого размера и не ошиблась. Малышка распускалась точно по сорту, и на ваших экранах фаленопсис сорта Притория. Притория – давний и достаточно распространенный сорт голландской селекции. У сорта бархатный цветок глубокого винного цвета с белой окантовкой по краю цветка. Цветок среднего размера, его диаметр около 9–9,5 см. Сорт выносливый, проверенный годами, и если в вашей коллекции его до сих пор нет, я вам его очень рекомендую. В какой-то момент я даже засомневалась, последний бутон никак не хотел распускаться, и было впечатление, что орхидея не станет его распускать. Но и тут я ошиблась. Орхидея распустила все свои 4 огромных цветка, которые перевешивали скромную листовую массу растения. Пришлось поставить маленькую обрезанную бутылочку в стеклянную кашпо. На прошлой неделе я написала Нине и спросила у нее, как поживают наши братья и сестры из бутылки, 15 других сеянцев фаленопсиса Притория. Нина ответила, что братья и сестры пока не зацвели, но цветонос есть. Будем надеяться, что когда кто-нибудь из наших сестер из фласки у Нины зацветет, она поделится с нами видео в телеграм-канале. Ну а теперь давайте посмотрим, как выглядят оба молодых растения на данный момент и что делает сейчас фаленопсис Сога Юкидан. У Сога Юкидан было так много корней, что месяц назад я пересадила его в пищевой стакан большего объема. Объем стакана 300 мл. Самый большой лист фаленопсиса Сога Юкидан достигает длины 11 см. У фаленопсиса растет еще один новый лист, который в длину уже достиг размера половины предыдущего. Окончив адаптацию в новом стакане, в новой посадке с добавлением триферна, фаленопсис Сога Юкидан тоже решил меня порадовать цветоносом. И здесь бы я уже могла сказать, что это совсем другая история. Но нет. Хочу ответить еще на один вопрос, который очень часто задается в нашем телеграм-канале. Зрителям канала и участникам чата в Телеграм не дают покоя страшилки о вездесущем фузариозе, который убивает орхидеи. Каждую яркую полоску или пятно красного, малинового или пурпурного цвета новички принимают за фузариоз и убивают орхидеи сами, разрезая, зачищая и смазывая их сильнейшими химикатами. Хочу обратить ваше внимание, что цветы фаленопсиса Сога Юкидан белые, тем не менее на стволе орхидеи присутствует пигмент характерного цвета. Не стоит этого пугаться. Помните, что фузариоз поражает сосудистую систему орхидеи. Гриб рода фузариум проникает в организм орхидеи через ее корневую систему и никак иначе. И если корневая система вашей орхидеи крепка и здорова, если корни вашей орхидеи находятся в состоянии активного роста, то переживать вам не о чем. Пигмент малинового, красного, фиолетового и даже желтого цвета можно увидеть на листьях даже белой орхидеи.
А теперь можно начинать отсчет. Через 3 месяца мы увидим цветение очередного сеянца – фаленопсиса Сога Юкидан. Но это уже совсем другая история. И если вы хотите узнавать подробности этой и других историй канала «Классика орхидейного жанра», присоединяйтесь к нашему каналу в Telegram. Он так и называется «Классика орхидейного жанра». Ссылка на канал, как всегда, хранится в первом закрепленном комментарии под этим видео и в описании к нему. За 4 месяца без применения химии и химически синтезированных препаратов у фласочного растения появился цветонос, а в течение 10 месяцев состоялось полноценное первое домашнее цветение. На этом канале есть все, чтобы получить такие же или подобные результаты. Присоединяйтесь к нам и помните, что впереди у нас невероятно много интересного.